Апноэ требует уважения, потому что были времена, если помнишь, были парадоксальная, там не только вот, ну сейчас несколько упростили, но вообще это понятие требует уважения. Это уважение обусловлено тем, что в зависимости от того, как ты о нем подумаешь, это будет методы лечения или не лечения, это будет то, насколько это будет сочетаться с другими специальностями, и именно та роль, которая, как мне кажется, отводится ассоциацией, это для того, чтобы создать некий алгоритм взаимодействия, как минимум, между разными специальностями. Я не говорю про сомнологов. Сомнологи, когда у них есть, вот по четным они занимаются апноэ, а по нечетным не занимаются. А вот разные специальности, а сегодня очень много специальностей, это те, кого очень трогает сонное апноэ, и создать некий алгоритм взаимодействия между собой, на мой взгляд, это первая ступень к тому, что апноэ получит должное место в медицине.